что? Судорога. Мы едем! Судорога. Мы едем в усадьбу, короче, Хриповецкого, во! Скоро будем в замке. Каком, не знаю, но очень красивом замке, я точно знаю. Так что, ребята, вы скоро это увидите. Мы туда приедем, мы сейчас там нафоткаемся. Мы уже проделали очень длинный путь. Мы уже едем тут, я не знаю. Часа 3. Да, часа 3 где-то. Но, думаю, это стоило. И причем мы приехали в Судогду, а там день города, ребята! Это просто вообще, я в восторге. Ну, еще пока не знаю, что там будет. Но подробности немножко чуть попозже. Буквально минут так, ну, через часик другой где-то. Мы сейчас как раз заедем в эту усадьбу. Мы сейчас к ней едем. Меня что-то заплутали. Плутаем немножко. И скоро мы приедем и вам все покажем, что, как и где. Как говорится, селфи в Инстаграм. Вот мы и приехали в этот собор. Конечно, стоило ожидать лучшего, но примерно... Давайте обойдем все вот так кругами, да? Кружочком так. Вот он сзади меня. Здесь, как ни странно, все обгорожено забором. Таким специфическим забором. Да, там, мы, конечно, считали, что забором, но все же. Ну, все равно красиво. Интересно. Так это, только какой-то, так вот он, вот так вот все покажу сейчас. Да, ожидали другого. На фотках он более такой большой, более красочный, а здесь он что-то как-то. Там даже было нарисовано, что площадь больше. Да, что вы можете сказать по этому поводу, по этому вот всего там? А мне нравится. Поездка длинная, стыл ожиданий. В принципе, блин, какого года, конечно, но я вот вижу, там какой-то герб даже есть. Мы его сейчас запечатлим, конечно, но все, мы все сделаем, сейчас запечатлим, зафоткаем. Ну вот, ребята, вот как видите, сзади нас вот именно тот самый. Я их немножко разыграл, я думаю, сейчас фото будет. Это на самом деле видео. У нас такая вот как раз вот, да, как раз прекрасный пейзаж. Сзади как раз этот замок. Видите, как забор у нас уже пропал. Мы его стерли. Это называется... Да, мы его... It is magic. Да, Fetch Magic. Мы его перешли. Мы попали в этот замок, как бы. Ну, еще буквально там шагов 20. А еще плохая погода. Ну что, ребят, куда мы продвигаемся? Куда идем мы с Петечком? Большой секрет. И не расскажем никому. Да, рассказывать придется. Мы покажем. Да, мы все покажем, мы все и расскажем, и покажем. В общем, ребята, мы идем на пристань этой усадьбы. Здесь сад, конечно, не ухоженный, но все-таки здорово, красиво, интересно. Так что тут вот какое-то тут здание рядом с нами, но это жилое, в хорошем состоянии. Так, ну вот мы в центре конюшни, где здесь были кони. Да, здесь очень плохо пахнет, ребята. Здесь просто очень плохо пахнет. Тут он, видите, очень красиво, он Вера. Вера, помаши ручкой всем. Так, Ирин, ну-ка, помаши тоже ручкой. Здесь, конечно, такой срач, конечно. Так, мы продвигаемся к церкви. Хотим пройти в эту церковь. Тут у нас, конечно, все это уже начинают плакать. Мы хотим есть. Верь, тебя не видно, конечно, но все же. Мы уже очень сильно проголодались, причем все. Я в том числе. Мы выехали в 7, а время 11:30. Да, мы с 7 до 11:30. И снова здрасте. Снова здравствуйте. Это опять мы. И мы на дне города Судога. Да. Ирина, ну-ка, помаши ручкой всем. Мы идем в центр города. Сейчас увидим, что там будет происходить. Мы первый раз здесь.
незнакомый город. Не, ну так-то второй, ну ладно. Ну да, мы уже второй раз. Мы здесь Пойдем, нас были. пропускают. Привет. Папа. А вот теперь. Всем привет. Да, ребята, мы сзади нас очень красивый фонтан. И фонтан. Судыбский фонтан. Ну, честно, с Петропавловского Павловска поинтересней. Да, тут да. Нас покруче немножко. Но все-таки здесь здорово. Здесь чисто. Очень чистый город. Правда, мы тут сидим, тут какие-то развалины, но ничего. В целом город очень чистый. Не, это, наверное, не получится так, да? Это вообще жесткое просто. Да, я сниму. Что там? Да, я сниму. Он снимает уже. А он снимает? Да, он уже снимает. Там уже видео, все. А он на оленя решил залезть. Залезай. А вот это маленькая, такая маленькая. Такая голявочка.